Просыпайся. Как тебе спалось? Нормально. Давай тебя как-то назовем. О, придумала, давай тебя назовем Барсик. Давай. Пошли гулять. Пошли. О, котик, тупой беспомощный кот. Отстань от него. Ой-ой-ой, как страшно. На тебе. Мама. Котик, с тобой все хорошо? Всем привет! Мне было лень делать до конца видео, поэтому скоро выйдет третья часть. Ждите третью часть. С вами был Кошачий канал. Всем пока!